Здравствуйте, ребята! Сегодня наше занятие будет посвящено акварели. Мы будем рисовать замечательного котика и мышку. Фактуру шерсти, то, что он пушистый. А у этого такая гладкая шерстка у мышки, да? Итак, начнем. Я немного наметила уже рисунок для того, чтобы потом было легче рисовать. Сначала мы намечаем ушки, головку. Пространство, которое у нас будет темным, светлым, ограничиваем сразу его. Глазки, мышку и Эйфелеву башню, которая у нас на заднем плане. У котика шарфик помечаем. Здесь у нас он заканчивается прямо здесь, но я хочу еще, чтобы был такой вот кончик у него, как бы развивался. Такой классический французский котик. Мы его сделаем в тельняшке. В тельняшке, потому что французы, как известно, носят, в таком классическом понимании, в таком стереотипном тельняшке. Почему? Потому что Франция морская страна. Вот. Давайте придумаем, ребята, как мы назовем котика и мышку. Я считаю, что можно назвать его Бонифаций. Что-нибудь такое. Почему-то мне он напоминает Бонифация. Да, у мышки тоже у нас шарфик. Не забываем его рисовать. Вы можете нарисовать как угодно. Мышка может в другом быть положении по отношению к котику. На руках у него сидеть, например. Вот. Но концепция вот такая. Здесь мы намечаем блик, который на носике у котика. Всё. We are the brave, we are the bold. We can be anything, anything, anything. We are the light, we light the dark. We can do everything, everything, everything. So hold on, don't stop. There's so much in you. We are the brave, we are the free. Итак, вот что у нас получилось. Такой вот котик получился. Такая Эйфелева башня. Кое-где мы рисуем вот эти квадратики металлоконструкции, клеточки, крестики. Проработку не обязательно делать везде. Можно кое-где только показать. Можно подписать свою работу как «Неразлучные друзья», «Вместе навсегда», еще что-нибудь такое. Вот. Надеюсь, что наш мастер-класс, наше занятие всем принесло удовольствие. Всем пока!